движение ног, подергивание ног или мышц. Не могу ложиться на голодный желудок. Что перед сном нежелательно, потому что перевозбуждает. То есть в палатке, в сосновом лесу. Чем и хуже печеньки. Всем привет, это подкаст «Лаба Медиа». У нас сегодня разговор с врачом. У нас сегодня в гостях Василий Покровский, врач-пульмонолог. Здравствуйте, Василий. Здравствуйте, Андрей. Во-первых, спасибо, что пришли. Спасибо за приглашение. Да, ваша тематика нам очень интересна, но мы вас пригласили не только как врача-пульмонолога, а еще как врача-сомнолога. И вот скажите, абсолютно для человека, который знает о медицине с пациентской, с клиентской стороны, а почему сомнологи — это пульмонологи? Не совсем верная формулировка, потому что сомнолог – это не обязательно пульмонолог. Сомнолог – это специальность, в которую может углубиться доктор любой другой специальности. Чаще всего действительно пульмонологи, еще кардиологи и неврологи. Потому что чаще всего с проблемами сна обращаются пациенты именно к специалистам данных направлений. Значит, получается, что вы исследуете проблемы сна с позиции именно пульмонологии. Может быть, кстати, не все из наших лаборантов, как мы их называем, так скажем, слушатели, не все знают вообще, что за врач такой пульмонолог. Потому что, кто такой кардиолог или стоматолог, более-менее ясно. А что за пульмонолог такой? Врач-пульмонолог – это врач, занимающийся проблемами органов дыхания, преимущественно нижних отделов органов дыхания, бронхами и легкими. То есть люди, которых тревожит, чаще всего обращаются, люди, которых тревожит кашель, одышка, затруднение дыхания, ощущение нехватки воздуха. И уже врач-пульмонолог пытается и разбирается с причинами возникновения данных жалоб. У меня такой внутренний план. Предлагаю начать с расстройств сна. В таком случае я могу вам рассказать, что из себя представляет сомнология. Да? Конечно, расскажите. Какие бывают нарушения сна. И мы можем потом уже прийти к тому, как пульмонолог оказывается, в общем-то, сомнологом в том числе. Да. Расскажите, конечно. Сомнология – это подраздел медицины, занимающийся изучением причин нарушения сна, влияние этих причин в целом на здоровье человека и нахождением способов и методов оказания помощи пациенту, который приходит с жалобами на бессонницу, на какое-либо нарушение сна. Нарушения сна бывают совершенно разными, так называемые бессонницы, инсомнии, гиперсомнии, то есть классификации они совершенно различные существуют. Бывают первичные, бывают вторичные нарушения сна. Первичные связаны чаще всего со страхами, тревогами, эмоциональными проблемами, депрессиями, возможно, какими-то психологическими, психическими расстройствами. В основном к психотерапевту. Да, это так называемые первичные нарушения сна. Вторичные, они связаны с некими соматическими проблемами, то есть уже непосредственно заболеваниями, которые необходимо диагностировать, каких-либо органов систем, либо прием лекарственных средств, то есть какая-то либо внешняя причина, либо внутренняя по другим органам системам, не связанная с психоэмоциональным фоном. И в свою очередь бессонницы, они делятся, есть такие понятия, как гиперсомния, инсомния. То есть гиперсомния – это когда человек слишком много и очень много спит. Я не понимаю, как можно на такое жаловаться вообще? Потому что если это рассматривается как проблема, и человек обращается с жалобами на плохое самочувствие в течение дня, несмотря на то, что он много спит. Инсомния – это нарушение процессов засыпания, самого процесса сна, частые пробуждения, поверхностный сон, жалобы на глубину сна, ощущение, что у человека бывает ощущение, что он не спит, хотя исследования показывают, что сон идет, и он нормально идет. Собственно, в этих проблемах сомнология и разбирается. И отдельной проблемой в сомнологии такой большой подраздел, так называемое состояние апноэ, гипопноэ сна.
То есть состояние, сопровождающееся либо остановками дыхания во сне, либо снижением воздушного потока во время сна. То есть это храпы и остановки дыхания во сне. Ну, вот таким образом к пульмонологу-то и приходят люди, жалующиеся на храп, потому что об этом и остановке дыхания во сне, потому что чаще всего за пациентам с данной жалобой замечают данную проблематику родственники, там, домочадцы. Конечно, ему да. самому, наверное, чуть получше, чем его домочадцам. Да, потому что либо шум мешает от храпа, либо боятся за вот эти остановки дыхания. То есть дышал во время сна и перестал. Храпел, и вдруг замер секунд на 20, на 30. Перестал вообще шуметь и дышать, и шевелиться. То есть, конечно, пугаются родные, что как бы вообще как бы чего не случилось. Слушайте, а храп вообще сам по себе является каким-то патологическим состоянием? Или это просто, ну, так условно говоря, какая-то особенность? Болезнью это не является, то есть это как симптом проявления, но, соответственно, да, не совсем здорового состояния организма, поэтому с этим надо разбираться. Хорошо. Давайте вот что. Вы сказали, что есть такая инсомния, когда человек плохо спит, плохо засыпает, или ему кажется, что он плохо спит, а на самом деле он спит. Вот мне хотелось бы узнать, какие-то есть инструментальные методы измерения качества сна, чтобы врач мог твердо сказать человеку: вы знаете, у вас неплохой сон, совсем не так, как вам кажется. Да, для этого существуют специальные сомнологические лаборатории, в которых проводится большое исследование пациента, его сна, за счет и с помощью подключения датчиков. Датчиков может быть разное количество, максимальное 32-36 датчика, которые могут и выполняют записи энцефалограммы, электрокардиограммы, движения грудной клетки, брюшной стенки, работы мышц ног, то есть основные такие ориентиры по определению глубины сна, в том числе уровень кислорода в крови, частоту пульса. В совокупности доктор по этим данным может расшифровать и понять качество сна. А что есть плохой сон с точки зрения медицины? Плохой сон – отсутствие необходимых фаз сна, которые должны сменять друг друга. Глубокое и поверхностное. Да, верно. Которые должны сменять друг друга. И частые пробуждения. Это вот основное. Но те же самые апноэ, гипоапноэ, патологические изменения уровня кислорода в крови и частоты пульса. Значит, напомню нашим слушателям, что апноэ – это просто остановка дыхания во время сна. Это как раз, наверное, патологическое состояние. Да. И это является уже, скажем, заболеванием. Хорошо. Ну, давайте все-таки вернемся. Вот мне интересно, вы говорите, вот там количество кислорода, например, в крови, или, например, пульс, или еще что-то такое. Вот что с точки зрения вот этих инструментальных характеристик, что является симптомами проблемы? По энцефалограмме можно увидеть гиперактивность головного мозга в той фазе сна, в которой она не должна быть. По движению мышц можно определить, что человек недостаточно глубоко и спокойно спит, потому что у него происходит сокращение мышц, движение ног, подергивание ног или мышц голени и бедер. Это тоже является признаком не совсем верного и правильного, скажем так, не совсем правильного сна, не совсем здорового сна. По уровню кислорода пульса можно определить работу сердечно-сосудистой системы и органов дыхания, да, и потребление организма кислорода во сне. Соответственно, в зависимости от того, по какому из каналов мы получаем информацию о не совсем верной деятельности организма, можно уже предполагать, делать вывод о причине нарушения сна. Я сейчас подумал, какая у вас интересная все-таки профессия. Вот люди приходят к гастроэнтерологу и говорят: у меня болит живот. Врач их спрашивает: а где? Пациент охотно показывает там какие-то места. Ну, там, не знаю, врач-невролог или хирург, болит нога, показывает, где болит нога. А вот когда к врачу-сомнологу приходит, что надо показать? Надо
устроиться, значит, на кровати у врача и 8 часов демонстрировать, как ты спишь. Так получается? Получается так, работа сомнолога, она отличается такой некой То есть у вас есть времена... творческой составляющей такой, да, потому что, по То есть сути... вы и ночью работаете? Ну, ночью работает тот специалист, который, да, непосредственно находится с пациентом в Дежурный лаборатории. сомнолог. Да, дежурный, либо медсестра, либо доктор, да. А вот какой сон должен быть в идеале здоровым? Что вообще понимается под здоровым сном? В первую очередь продолжительность сна. Среднее значение – это около 8 часов. Бывают люди долго спящие, бывают коротко спящие. И это нормально? Да, потому что ориентир – это самочувствие человека в течение дня. Если нет ощущения, что хочется в течение дня еще поспать, что нет головной боли, нет снижения внимания, мышления, скорости, остроты мышления, если человек за собой не замечает подобных изменений, каких-то нарушений, значит, ему достаточно, допустим, 5 часов сна, значит, вот у него такие физиологические особенности, такие биоритмы. Кому-то не хватает 8 часов, кто-то спит по 10 часов, и только тогда... И это тоже нормально? И это тоже нормально, если, да, именно после такой продолжительности. Значит, получается, да. от 5 до 10 часов, и кто бы что ни говорил, что кто-то там Соня, а кто-то наоборот вообще ночами не спит, и это нормально. То есть основное – это продуктивность эмоциональная, интеллектуальная, физическая после сна в течение трудового, рабочего, обычного дня. Есть некие первичные, как это было сказано, первичные расстройства или первичные причины. Это они носят психоэмоциональный характер. То есть вот это тревожность и вот это все в течение дня. А есть какие-то вот объективные вещи, например, шум во время сна. Ну вот, допустим, в спальне просто громко. Жители крупных городов часто слышат, особенно летом, знаете, мотоциклисты гоняют. Вот, некоторые люди просыпаются от этого. Влажность воздуха. Вот в России достаточно холодные зимы. И зимой очень активно работают батареи отопления. И влажность в жилище, я сам проверял, падает менее 20% относительно. То есть тепло, хорошо, но меньше 20%. Температура в спальне, да, можно поехать куда-нибудь на юг, и там, если кондиционера нет в каком-нибудь частном доме, там ночью будет очень тепло. Вот это вот все как сказывается на качестве сна? Очень значимо, и сомнолог в том числе, если понимает, что причина нарушения сна и жалоб обратившегося пациента именно связана с подобными проблемами, проводит разъяснение о правилах желательных, скажем так, соблюдение которых желательно перед сном, во время сна. Касается это и физических, скажем так, условий воздуха, состояния. Конечно, измерять влажность и мерить до градуса температуры не совсем верно, но определенные правила, они существуют. Вот расскажите нам про эти правила здорового сна, условно говоря. Во-первых, для сна это должно быть отдельное помещение. Для сна должно быть отдельное помещение, спальня, в котором не должно быть телевизора, музыки, телевизора, музыки, компьютера, потому что место для сна должно ассоциироваться только со сном. Далее будет понятно, почему. Хорошо, еще до этого дойду. Это первый момент. Второе. Желательно, чтобы помещение для сна имело неагрессивные цвета и цвета стен, потолка, пола, то есть красный, черный. Красный пол не подходит. Красный Или пол, вот как вот у нас в студии. Да, вот как у вас. Не очень хорошо. Для сна не подходит, для работы очень даже. Хорошо. То есть это, возможно, какие-то оттенки голубого, зеленого, синего цвета, какие-то тона такие светлые, белые, бежевые и так далее. Потому что они способствуют более спокойному эмоциональному состоянию, которое будет располагать к сну. Не должно быть, вы правильно сказали, в комнате жарко, душно и как-то пересушено. А может быть, есть какие-то рекомендованные значения? Ну, условно говоря, температура должна быть прохладно, градуса 22, может, 20. Даже меньше, 20. 18-20 считается наиболее комфортной температурой для сна, 18-20 градусов, поэтому рекомендуется
в теплое время суток спать даже с открытой форточкой или с приоткрытым окном, а зимой хорошо проветривать перед сном, да, перед сном, ну, чтобы не мерзнуть, соответственно. А влажность? Влажность должна быть 50%. Вот на 60. Даже на печеньках написано рекомендованные условия влажности, а про себя не всегда мы думаем, да, считаем, что как бы нам будет нормально. Да. Чем хуже печеньки. Да, конечно. Хорошо. Да, правильно вы сказали, надо уважительно к себе относиться, к своему здоровью и, в общем-то, заботиться о том, в том числе, в каких условиях, как мы обеспечиваем себе сон, потому что это, по сути, там, да, треть суток проводимых. Треть жизни. Да, треть жизни, и мозг должен сделать то, что он выполняет в этот период, отдохнуть, разложить всю информацию, полученную за день, по полочкам, почему и говорится, что утро вечера мудренее, потому что все укладывается в необходимом порядке, в том числе гасятся ненужные эмоции. С утра человек должен просыпаться отдохнувшим, головной мозг в первую очередь. Хорошо, значит, да, продолжим. Правила, вот, да. У вас еще есть несколько правил. Да, нежелательно пользоваться обогревателями, потому что вот вы про температурный режим говорили, про батареи, потому что обогреватель сжигает кислород и пересушивает воздух, делает более сухим. Соответственно, это будет ухудшать качество воздуха, которым мы дышим. То есть все просто и банально. Мне кажется, что вообще, в принципе, некомфортно, когда в спальне воздух сухой. Да. Если возвращаться, почему там в спальне не должно быть, да, какого-либо оборудования, помимо того, что оборудование может мешать циркуляции воздуха, человек слабый может перед сном долго смотреть телевизор, пользоваться тем же компьютером, ноутбуком, слушать музыку, что перед сном нежелательно, потому что перевозбуждает. А что вы про гаджеты скажете? Как же не то почитать, не полистать ленту? Вот не совсем верно. Желательно, примерно где-то за час отложить в сторону гаджеты, не пользоваться там телевизором. Если говорить о музыке, можно какую-то легкую классическую или не классическую, некую легкую музыку послушать, которая именно будет успокаивать, которая не будет на себе акцентировать внимание, не вызывать каких-то бурных эмоций, вырабатывать там адреналин в организме. Если к адреналину возвращаться, то же самое, не рекомендуется за 2-3 часа заниматься спортом. Да. Потому что вот эти ночные занятия спортом, бывают любители в 11-12 часов ночи там уходить из зала, может такой, конечно, режим у людей работы, жизни, возможно, они днем спят. Но если они, скажем, наверное, снимают сильное какое-то напряжение, которое возникло в течение дня, и у них и дожигается этот адреналин. Да, возможно, они его сжигают таким образом. Это, наверное, подходит, но в среднем... Да, это нежелательно такой подход. Да. Хорошо. Прием пищи за 3 часа до сна также нежелательно, потому что пищеварительная система активно работает после принятия пищи где-то в течение 2-3 часов. Соответственно, если она активно работает, это будет мешать сну. А вот, кстати, про пищу, знаете, как говорится, вопрос от наших читателей. Значит, вопрос от читателя Владимира из Москвы, на самом деле, это коллега, у нас есть общий документ, где мы готовили вопросы, он просил задать этот вопрос. Российский нейробиолог Иван Пигарев в опытах на животных пришел к выводу, что в состоянии сна мозг продолжает интенсивно работать, но он переключается на ремонт, в кавычках, ЖКТ. По данным Пигарева, при лишении сна мозг вообще не страдает, а первым разрушается ЖКТ. Вот вы слышали про какие-то такие работы? И вот в клинической практике есть какие-то подтверждения? Еще раз, то есть во время сна, если... В состоянии сна мозг продолжает интенсивно работать, но он переключается в первую очередь на, в кавычках, ремонт ЖКТ. Вот так сформулировано. Да, при такой формулировке я предполагаю, что ученый, доктор, имел в виду отдых, в том числе пищеварительной системы. То есть она не должна функционировать активно в данный момент, поэтому и поздно вечером не надо принимать пищу, и ночью не нужно вставать, что-либо перекусить. А вот есть люди, извините, что перебил, вот есть люди, которые говорят:
Не могу ложиться на голодный желудок. Мгм. Вот они даже не про вес думают, не про Мгм. калории, а просто, допустим, если последний прием пищи был Мгм. достаточно давно, то вот Мгм. это неприятное ощущение, может, это связано с какими-то проблемами в области ЖКТ. Мгм. Не могу ложиться на пустой, Мгм. на пустой желудок. Ну, в первую очередь здесь я бы рекомендовал установить время ужина четкое, чтобы не быть, во-первых, голодным во время отхождения ко сну, отхода ко сну, и, с другой стороны, не ложиться с полным желудком. Если же наоборот, в любом случае, да, остается ощущение голода, то рекомендуются овощи, фрукты. Можно съесть яблоко, съесть грушу, съесть банан, потому что они для переваривания, для органов пищеварения не являются тяжелой пищей. С другой стороны, уйдет ощущение голода. Поэтому это позволить можно, ну, там, не за 2 минуты до сна, но, может, минут за 20 можно себе это позволить. Что скажете по поводу содержания газов в атмосфере и их влияния на сон? Прямого влияния, скажем так, информации такой нет. Но можно абсолютно точно сказать, чем кислородом более насыщен воздух, тем здоровее, лучше сон. Лучше спится. Да. То есть в палатке, в сосновом лесу. Абсолютно точно, да, так и есть. Подтверждаю. Да. Сказать, что азотистые соединения там, или угарный там, углекислый газ конкретно на какие-то точки влияют, они в целом, да, отягощают воздушную смесь, Да. воздух становится вообще более таким тяжелым даже для самого дыхания, и хуже влияют на отдых того же самого головного мозга, который получает меньше кислорода. Ну, вряд ли в городе мы можем говорить о каком-либо отравлении и влиянии на развитие патологического некого состояния, какого-то заболевания, потому что эта концентрация не такая, это не цех замкнутый, это не какое-то промышленное там, да, предприятие с закрытыми окнами, вряд ли, даже нет. То есть, там, например, те же бронхиальные астмы Хоббл, они не формируются за счет тех газов, которые содержатся там даже вот в большом городе, большом городе, в мегаполисе. Все-таки должно быть точечное воздействие больших концентраций на конкретный организм, на конкретную систему организма. Хорошо. Тогда вот еще что. Говорят, тоже вот какие-то распространенные вопросы, которые, я думаю, интересуют очень большое количество людей. Совсем недавно прочитал очередное доказательство, подтверждение, что спать на животе вредно. Вот что по этому поводу говорит сомнолог? Не имеет значения, в какой позиции, на какой стороне тела человек спит. Главное, чтобы этот сон шел в физиологическом понимании верно. То есть, чтобы он был нормальной и правильной глубины, чтобы не было частых пробуждений, чтобы не было тревог, вставаний, каких-то переворачиваний часто и так далее. Бывает такое, что люди спят всю ночь на животе, чуть ли не в одной позиции, перекладывая только руку, ногу. И им отлично. И им замечательно. А бывает, что или спят на спине и дают, грубое слово, дают такой немножко сленг медицинский, и можно наблюдать, да, такие остановки дыхания, от которых нетренированный человек, все равно, что под воду там минуты на 2 опуститься и там находиться, без подготовки. Поэтому здесь положение, позиция во время сна, именно положение тела, роли не играет. Вот как раз мне всегда казалось, что несмотря на, опять тоже такой сленг, раскрученность, полезности сна на спине, мне кажется, что как раз в этой позиции, с точки зрения храпа и апноэ, риски тут гораздо выше. Мне так кажется. Да, если это уже в том числе человек, который обратился за помощью, например, с теми же храпами, остановками дыхания, то да, потому что чаще всего это где-то, наверное, в процентах 70 случаев люди с избыточной массой тела, тучные, соответственно, лишняя масса тела, она именно в положении на спине больше оказывает влияние на органы дыхания. И последний вопрос по сомнологии, тоже такой очень значимый. Как лечат заболевания сна и, в частности, что можно посоветовать слушателям с храпом или даже с уже сдиагностированным апноэ? Как вообще работают с подобными проблемами?
Если имеются нарушения сна, в первую очередь необходимо, рекомендуется, да, соблюсти те условия, о которых мы здесь говорили, то есть обеспечить правильные все условия именно по отходу ко сну, по месту для сна и продолжительности самого сна. Если это не помогает и проблема со сном сохраняется, то, конечно, необходимо обратиться к специалисту, который выявит либо причину некую эмоциональную, тревожную, тогда здесь может помочь врач-невролог или психотерапевт, либо причину соматическую, да, то есть непосредственно проблему какую-то патологию по органам, системам в организме, и, соответственно, уже лечить это. Способы не так разнообразные, если уже выявляется вот апноэ, там, например, храп, это медикаментозные, но они менее эффективны. Есть способы хирургические, когда помогают врачи, специалисты, отоларингологи. Есть инструментальные методы помощи, это так называемые вентиляционные, которые помогают поддерживать дыхательные пути в течение сна в раскрытом состоянии, такой масочный, если говорить грубо, опять же, масочный метод, который поддерживает давление в определенных диапазонах в дыхательных путях и не позволяет дыхательным путям закрыться, схлопнуться, привести к такой обструкции. В общем-то, такие, с одной стороны, простые, понятные рекомендации. Мы, может быть, еще пригласим какого-то специалиста, с кем можно будет поговорить, как сделать так, чтобы их получилось соблюдать. Но это уже в следующих сериях. Это были подкасты Лабы Медиа и Андрей Бычков. У нас в гостях был сомнолог и пульмонолог Василий Покровский. Спасибо большое. Спасибо вам. Берегите себя, своих близких. До свидания.